Я Храпунова Ирина Петровна. Проживаю в городе Дегтярске Свердловской области. Работаю в Дегтярской коррекционно-специальной школе для детей с умственной отсталостью. Сегодня по случаю я попала в Академию красоты, где мне сегодня провели процедуру чистки и лечения лица. Я никогда не обращала внимания на свою внешность, на свое лицо. Никогда не думала, что у меня есть какие-то проблемы с лицом. Сегодня мне открыли истинную картину, и какие-то проблемы открылись в лечении моего лица. Я думаю, что еще не поздно заняться лечением лица и омолаживанием лица. Я думаю, буду выглядеть очень красиво. А сегодня мне еще предоставился случай поучаствовать в розыгрыше поездки. И я думаю, что эту поездку я выиграю. А всем, кто тут работает и занимается людьми, хотелось бы сказать от всей души большое и огромное спасибо.